лугах, в лесах и на опушках, среди цветущей летней красоты, как легчат застенчивых веснушки, зацвели пурпурные цветы. Это многолетнее растение, думаю, что знает стар и млад, нарекли душицу, наверное, за его приятный аромат. У людей давно бытует мнение, где растет душица, надо жить. Это многолетнее растение может от болезни излечить. Чай с душицей вкусный и приятный заварите в термос кипятком и получите напиток ароматный и целебный, сдобренный медком.